Меня зовут Марьям Зауровна Джафарова. Я хирург-оториноларинголог. Уже давно занимаюсь лечением храпа и апноэ сна. Активно представляю результаты своей научной и практической деятельности на тематических мероприятиях, выступаю с презентациями на научных конгрессах и конференциях, езжу по стране в составе мультидисциплинарной команды лекторов, модерирую секции, организую мастер-классы. Мои диссекционные курсы посвящены диагностике и лечению пациентов с соннозависимым расстройством дыхания. Первый день курса включает в себя лекционную часть, в которой раскрываются вопросы хирургической анатомии, патофизиологии, первичной диагностики апноэ сна, консервативного лечения, различных техник, хирургических вмешательств на всех уровнях верхних дыхательных путей, а также проводится демонстрация техники выполнения слип-эндоскопии. Второй день посвящен показательной диссекции самых актуальных, самых эффективных операций на орофарингеальном уровне, таких как репозиционная фарингопластика с использованием варп-нитей, расширяющая сфинктерная фарингопластика, передняя палатопластика. Затем курсанты приступают к самостоятельной отработке навыков на сертифицированном биологическом материале под моим руководством. В конце курса выдается сертификат участия с баллами НМО. Хочется поделиться с коллегами существованием такого замечательного курса, потому что здесь в довольно сжатые сроки, всего за 2 дня, можно узнать всю актуальную информацию о такой важной проблеме, как храп и апноэ сна. Как проводить диагностику? Что важнее, слип-эндоскопия или полисомнография? Как персонифицированно подойти к каждому конкретному пациенту с его особенной анатомией? С течением времени хирургические техники фарингопластики претерпели значительные изменения. И читая современную литературу, не всегда есть возможность самостоятельно оценить все тонкости хирургических вмешательств. А здесь, после наглядной демонстрации, под чутким руководством Марьям Зауровны можно отработать каждый этап современных техник фарингопластики, чтобы уже завтра помогать своим пациентам еще качественнее. Поэтому обязательно приходите на следующие курсы и становитесь более квалифицированными лор-врачами. На курсе Марьям Зауровны я впервые, ждала его очень много месяцев с нетерпением, и наконец я здесь, чему очень рада. Моя основная миссия – это привести в Казань, в Татарстан современные методики по лечению, по хирургическому лечению, в частности храпа, потому что сейчас технологии и очень быстро меняются, и у нас есть современные методы, которыми мы можем помочь пациентам и, самое главное, не навредить. Приехала сюда совершенствовать свои навыки. Очень понравился курс. Я не первый раз на кадавер-курсах, но первый раз у Марьям Зауровны. Очень понравился ее подход, мягкий, ко всем всегда внимательный. Все понятно, стало намного понятнее, чем было. И теперь буду применять эти знания на практике. Thank you.